И вот тут вот яма, да, получается внизу? Да, это вот, здесь она, видите, вот, дальше там, это, как сказать, подъезжаешь когда сюда, это уже зацепишь точно. И вот это вот место надо бы облагородить. Ну, здесь, да, тут как-то бы осыпать, что ли. Даже, мне кажется, элементарно крупной щебенки